Всем привет, это канал Colossal Tact, меня зовут Иван, и я продолжаю тестировать различные схемы, собранные своими руками. Вот у меня сейчас подключен звуковой эффект на двух транзисторах. Стараюсь показать. Питается он, в общем-то, от блока питания вот от этого 9 вольт. Подключен динамик. Здесь вы видите отверстия, такие, металлическая пластинка, и там динамик маломощный. Потому что если подключить нормальный динамик, да, там 1 Вт и более мощности, то транзисторы сгорают. Это я уже, к сожалению, попробовал, это на своем опыте убедился. И здесь у меня, значит, мой генератор. Вот видите, пульсирует. Достаточно низкая частота, предел 10 Гц стоит. И вот, в общем, будем крутить частоту. То есть в чем смысл сейчас этой проверки? Выход генератора, то есть последовательность импульсов, да, прямоугольных там каких-то импульсов, она заводится на базу транзистора. Вот, к сожалению, я не могу сейчас схему показать. То есть где-то она у меня была, но вот сейчас вот я ее не вижу здесь на столе, нигде эта схема. В общем, тут два транзистора разной проводимости. Вот, и этот автомат звуковых эффектов, он, в общем, выдает определенной тональности такой сигнал. Плату я сделал сам, вытравил. Ну, плата несложная, там в программе нарисовал схему. И вот давайте сейчас, значит, посмотрим. Я включаю питание, какой будет звук. Ну, вот такой звук. То есть мы можем менять частоту. Ну и, соответственно, более высокая частота тут, как бы понятно, да, то есть уже такой звук не настолько приятный. Вот, и так вот он включается. Все, сдох. Этот звуковой эффект я хотел бы использовать для робота, для своего. Но пока что не уверен, меня он не очень удовлетворяет, если честно. То есть я думал, богаче как-то будет гамма этих звуков, которые он издает. А тут, в общем-то, просто как сирена, то есть как бы такой вот достаточно резкий звук. Ну, вот, так что на этом, в принципе, все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.